Душа, как скрипка, плачет от прикосновения любого. Я в липках средь пород и мод увидел горбуна хромого. И горбом ныряя через шаг, он шел, и тень его казалась, его тащила, как бурлак, то удлинялась, то сжималась. Рубль 20 правая клешня, и шаг то кованый, то зыбкий, он взгляд такой метнул в меня, как рашпилем сыграл на скрипке. И было мне понять дано тем цепким взглядом из-под лобья, что сострадание рождено из опасения подобия. Я сам поймал себя на том, что выражением участия хотел прикрыться, как щитом, от горькой участи несчастья. Я всей упругостью хребта почувствовал в момент сближения, как обнажилась нагота инстинкта самосохранения. Но стыд сознания моего, должно быть, выявился четко. Я видел злое торжество, он вылил в складки подбородка, и плащ, одернув на горбе, с такой насмешкою прокаркал. Мне стало так не по себе, что я чуть не бежал из парка. Обида, гордость, горб, клешня — все это навалилось разом. Все это нервы леденя дезориентировало разум. И свет белесых фонарей карался холодом загробным. И лишь хотелось поскорей куда-нибудь к себе подобным. О, Господи, какой экстаз! Какая сладкая отрада! Нырнуть в тепло родного стада. Толпа разъединила нас.